источники сапонинов и полифенолов. Морковь обыкновенная. Убавка красильная. Стальник полевой. Смин душистый. Радиола розовая. Дольник лекарственный. А вот такая травка, вот эта, которая почти везде растет. Дольник лекарственный. Вот это желтенько. Так, морковь обыкновенная. А нет, это желтенькая не дольник. Стоп, стоп, стоп. Дольник его там не видно. Ну, короче, такой маленький. Совсем маленькая такая травка. Вот этот желтый большой. Это сейчас прочитаем, что это. Пастернак посевной. Вот это кто? Пастернак посевной. Мордовник шароголовый. Ух ты, какой красивый. Гречиха съедобная. Ух ты. Красивая. Фиалка трехцветная. Вон она маленькая. Тоже видела я ее иногда в лесу. Она бывает вот маленькая такая вот. Похоже на нить на глазки, только лесная. Фиалка. Рута душистая. Василек синий. Один такой грустный василечек. Он там пустырник. Плохо видно табличку, но я знаю, что это пустырник. Вот он похож на крапивку. Щавель конский. Щавель конский. Он тоже лекарственный, оказывается. Вот это я тоже знаю, кто это. Пижма. Да, вон она видно, табличку. Пижма. Обыкновенная. Зверобой. Да, это зверобой, это точно. Зверобой. Копытень европейский. Марена красильная. Вон она какая. Щитовник мужской. Не знаю, чем он от папоротника, правда, отличается. Похож на папоротник. Подофил щитовидный. Ух ты. Мыльнянка лекарственная. Вот тоже много где растет. Такие цветочки часто встречаются. Горец змеиный. Раковые шейки. Ух ты. Ой, такие тоже много где растут. Почему-то раньше в детстве его называли щавелем, таким диким щавелем. Геностема пятилистная, вот эта вот пирамидка. Геностема пятилистная.
Лапчатка прямо стоящая. Спаржа лекарственная. Вот она. Спаржа лекарственная. Бадам. Толстолистный. Спаржа. Еще там какая-то спаржа есть. Не видно, какая. Буквица лекарственная. Ревень. Компактный. Вот это окопник лекарственный. Это тоже почти везде растет. Окопник лекарственный. Надо будет знать, что это окопник. Вахта трехлистная. Сабельник болотный. Это тоже часто встречается такая травка. В лесу она растет, в лесу. Так, это аир болотный. Лимон. Лимончик. И там тоже лимончик. Мне всем не нравится, в каких они ящиках растут. А это каламандин. Каламандин. Вот он такой, аптекарский огород. Столько лимонов. Класс. Классный огород. Все лекарственные травы, все растет. Здорово.